Давайте мы откроем Евреям 12 глава. Друзья, я хочу, чтобы создалась атмосфера в церкви для сверхъестественного. Я хочу, чтобы небеса были открыты не только на воскресных служениях, а на всей вашей жизни были открытые небеса. Чтобы вы ходили не в божественном исцелении, а в божественной жизни, в божественном здоровье. Чтобы вы никогда не болели. Чтобы вы забыли об этих болезнях. Но Бог пообещал об этом так. Он говорит, я благословлю, если люди будут слышать мой голос, если будут исполнять мои заповеди, я благословлю их. Они ни в чем нуждаться не будут. Иисус умер на кресте. Он заплатил цену, чтобы всякое проклятие на нас закончилось. По идее, мы должны жить в благословении. Так ведь? И Евреям 12 глава, 20, какой стих? 28-29. Итак, принимая Божье Царство, которое непоколебимое, будем хранить благодать. То есть мы берем ответственность. Я снова и снова повторяю, друзья, потому что я хочу, чтобы создалась эта атмосфера. Атмосфера, пропитанная полностью, от начала до конца, атмосфера веры. И поймите, вера – это не просто, когда мы тужимся и пыжимся о том, чтобы поверить в Божье обетование. Это не то. У веры есть конкретное назначение. Вера, она пропитана взаимоотношениями с Богом. Она черпает силу не в то, что мне нужно поверить в Божье Слово, а она черпает силу из взаимоотношений с Богом. Я говорил уже, что у Авраама не было Библии. У Авраама не было Библии, у Авраама было Слово Бога, которое он получил через взаимоотношения с Ним. Итак, мы, принимая Царство Божье, которое непоколебимое, берем на себя ответственность, хранить благодать. И это любовь Бога, это милость Бога, это незаслуженное благоволение. Мы должны хранить, и храним мы эту благодать через ежедневное взаимоотношение с Богом. Это как наша ответная реакция на Его любовь, потому что Он, во-первых, возлюбил нас. И благодать Господа – это основание Божьего Царства, то, на чем строится Божье Царство. Но это не полнота Божьего Царства, потому что многие люди останавливаются только на основании. Они вошли в Божье Царство, вкусили Божью благодать, и они остаются там. И это неправильно, это всего лишь основание, но не полнота Божьего Царства. Если мы на самом деле вкусили Божью благодать, наслаждаясь этой благодатью, мы просто обязательно перейдем на другой уровень. И это уровень служения Богу. Написано, будем хранить благодать, которую этой благодатью, этой силой, этой энергией мы будем служить благоугодно Богу. Это очень важно, друзья, что Богу нужно служить не на наших условиях. Богу нужно служить на Его условиях. И когда мы говорим о слове служение в контексте Писания, то есть только одно, что подходит к этому слову, и то, что связано с этим словом, это священство. Потому что на протяжении всего Писания только священники, мы говорим о Ветхом Завете, только священники были призваны в служении Богу. Священники представляли народ Божий перед Богом, принимали у них жертвы, приносили эти жертвы за грехи народа, сами приносили за свои жертвы, были посредниками между грешным человеком и святым Богом. Вы понимаете? Они служили в скинии Божьей. Все одно колено Левина. Оно было призвано на служение Богу. И когда мы говорим о Новом Завете, то помните, я в прошлый раз говорил о том, что на самом деле, когда мы берем служение священства, часто для нас священство связано с Ветхим Заветом именно с коленом Левиным. И я говорил о том, что сегодня неправильно брать пример новозаветнего священства с колена Левина. Это неправильно. Потому что на самом деле наше священство в Новом Завете, оно относится не к колену Левина, а к
имени Мелхиседек. Я не буду сейчас повторять все, о чем я говорил, друзья. Но вам нужно взять просто это. Это очень важно, друзья. Вы даже себе представить не можете, насколько это важно. Ваше счастье, ваше благословение в ваших руках. Ваша жизнь с избытком, ваше исцеление в ваших руках. Уже не в руках Иисуса. Вы понимаете, что у Иисуса нет вашего исцеления. У Иисуса нет вашего благословения. Он все сделал, когда Он сказал, совершилось, я все. Оно уже в наших руках. Нам нужно поверить в это, принять это. Все. Ответственность на нас лежит. Христос все сделал. Когда Он говорит об исцелении, о благословении, Он говорит все время в прошедшем времени. Ранами Иисуса вы исцелились. Он обнищал на кресте, чтобы вы обогатились. Это все в прошедшем времени, вы понимаете? Это все в прошедшем времени. Я благословен уже, я исцелен уже. Но это то, что на самом деле должно быть в моей жизни. Если этого не происходит, то нужно искать, почему это не происходит. И я коснулся этой темы, что мы, принимая царство, мы принимаем благодать. И эта благодать обязательно должна идти в служение Богу, в священство. И исследуя Писание, я напоминал вам и говорил, что сила Божья, слава Божья, чудеса и знамения, которые связаны в Ветхом Завете, вообще в Писании, они связаны с приношением жертв, они связаны со служением священства. Всякий раз, когда вы видите, где сила Божья и слава Божья в Писании проявлялась, то перед этим было жертвоприношение или служение священников. Даже когда цари приносили жертвы, они приносили их через священников. Потому что только священникам Бог дал право приносить жертвы. Царям Он разделил колено Иудина для того, чтобы править и царствовать. Из него были цари. И колено Левина для того, чтобы приносить священные жертвы. Но в Иисусе Христе и в служении Мелхиседека, который был не просто священником Бога Всевышнего, но еще был царем города Салим. В нем было как царство, так и священство. Вот почему евреям, послание евреям говорит о том, что Иисус Христос получил от Бога звание быть священником по чину Мелхиседека. Вот почему мы сегодня являемся царственным священством, и цари, и священники Богу. Но, друзья, наша царская власть в этом мире, потому что цари что делают? Цари правят. Цари управляют. Вы не сможете управлять обстоятельствами, вы не сможете использовать свою духовную власть. Знаете почему? По одной простой причине. Потому что царская власть, она вытекает из священнического служения. Вот почему сегодня люди в церкви, они могут знать все о власти верующего, но так мало иметь силы передвигать горы, решать проблемы, изгонять бесов, изгонять дьяволов. По одной простой причине, что сила царствования, сила управления, она проистекает из священнического служения. Вы слышите меня? До тех пор, пока мы не войдем в священническое служение Нового Завета, мы не сможем по всей полноте пользоваться той властью верующего, которую Бог дал нам. И теперь у меня вопрос. Хотим ли мы видеть чудеса и знамения? Хотим ли мы видеть Царство Божье, проявленное в нашей жизни, в этой церкви, в городе, в нашей стране? Тогда нам ответ очень простой. Если мы хотим, нам нужно войти в священническое служение Нового Завета. И примером этого священнического служения является кто? Иисус Христос, потому что Он по чину стал Мелхиседеком. Книга Левит в Ветхом Завете – это основание книги священства Ветхого Завета. А книга Евреям – это
книга Левит Нового Завета. Это для священства Нового Завета. Когда мы говорим о служении священника, давайте я вам прочитаю все-таки, чтобы вы поняли, что вы священники, и Бог от вас что-то ожидает. Это ваша ответственность. Он ожидает от вас. Первое послание Петра, 2 глава, 9 стих. Что там написано? О ком здесь написано? 9-10 стих. Черным по белому написано: вы избранный род. Вы царственное священство. Вы люди, взятые в Божий удел, чтобы возвещать совершенство Его, призвавшего вас из тьмы, чудный свой свет. Некогда вы были никто и ничто, но сегодня вы Божий народ. Каждый, рожденный свыше, имеет призвание быть священником. Быть священником. Что сразу приходит вам на ум со служением священства, Инна? Отделенный для Бога. Еще. Служитель Божий. Первое, что приходит, это отделенный, чтобы приносить жертвы Богу. Отделенный, чтобы приносить Богу жертвы. Вы слышите? То есть, и это соответствует 1 Петра 2 глава. Но вы род избранный, отделенный. Так ведь? Вы царственное священство. Вы призваны, Бог отделил каждого из вас для того, чтобы вы приносили Богу жертвы. Вот что подразумевает священническое служение. То есть, теперь вопрос. Какие жертвы я призван приносить в Новом Завете? Основываясь, поймите, не на служении левитов, а на служении Иисуса Христа, который Мелхиседек. Друзья, это очень важная вещь. Сегодня люди не получают благословения от Бога, потому что, я делаю акцент, мы должны служить как Богу, благоугодно Ему. То есть так, как Он этого хочет, а не так, как я себе это представляю. Вы понимаете, есть система жертвоприношений. И Бог не отменил эту систему, как в Ветхом Завете, Он отменил сегодня, но она была, эта система. Но есть система жертвоприношений в Новом Завете. И как много из вас знает, какая система жертвоприношений Бог требует в Новом Завете. Это все написано в Библии. Но так как церковь сегодня не понимает этого священства и не приносит эти жертвы, то она и не видит то, что Бог приходит на эти жертвы. Потому что, знаете, одно из явлений Божьей славы – это когда Бог принимает жертвы. Это очень важный смысл. Если вы откроете Бытие 4 главу, откройте, пожалуйста, Бытие 4 главу, и мы прочитаем с 1 по 5 стих. Вот у нас сестра с голосом диктора. Давай прочитай, Ангелина, пожалуйста. Адам познал Еву, жену свою, и она зачала, и родила Каина, и сказала: «Приобрела я человека от Господа». И еще родила брата его, Авеля. И был Авель пастырь овец, а Каин был земледелец. Стоп. Каин был земледелец, а Авель был пастырь овец. Спустя несколько времени Каин принес от плодов земли дар Господу, и Авель также принес от первородных стада своего и от тука их. И презрел Господь на Авеля и на дар его, а на Каина и на дар его не презрел. Спасибо. Удивительно. Что вам говорит это местописание? Не всякую жертву Бог принимает.
Вы слышите? Не всякую жертву, которая хороша в твоих глазах, Бог принимает. Скажите, Каин принес плохую жертву Богу? Червивые яблоки, капусту или еще что-то. Как вы думаете? Я скажу вам, он принес лучшую жертву в его понимании. Это были лучшие плоды, лучшие сорта фиников, это было лучшее зерно, это было лучшая мука, это было лучшее, что он мог принести. Но он так посчитал. Вы понимаете? Авель принес другую жертву, тоже хорошую жертву, но на условиях Бога, а не своих. Вы понимаете? И Писание говорит, что Бог не принял жертву Каина, а принял жертву Авеля. Поймите, жертва Каина была прекрасная, но не на условиях Бога. Поэтому вопрос: Бог принимает сегодня мое служение священника? Какие жертвы я приношу его? И на каких условиях я приношу эти жертвы? Это очень важный вопрос, друзья. Многие просто не видят славы Божьей, чудес и прорыва. Во-первых, они не понимают, что они священники. Они призваны приносить жертвы. Во-вторых, они не знают, какие жертвы приносить, поэтому они приносят то, что они считают нужным. В итоге Бог не принимает их жертв. Они пользуются только слабым уровнем, неполнотой Его благодати. Помните основание? Они переживают Божью любовь, они переживают Его милость, но прорыва и полноты Божьего Царства нет. По одной простой причине: они не могут войти в священническое служение. По причине, не зная того, что они священники, а во-вторых, а что я делаю в этом священническом служении? Какие жертвы я должен приносить? Потому что мы служим Богу благодатью и с благоволением Богу, то есть на Его условиях, со страхом и трепетом. Вы понимаете, в чем вообще кризис? Ничего не изменилось. Это серьезность вопроса, друзья. Вы можете прочитать все книги о процветании, все книги об исцелении. Вы можете пригласить всех проповедников с исцеляющим помазанием. На время вы получите исцеление. Но вы не сможете жить с этим. Вы потеряете его. По одной простой причине. Есть намного глубокие вещи. Есть понимание того, что я священник Всевышнего Бога. Я призван, как священник, приносить жертвы. Вопрос: какие жертвы я должен приносить, чтобы Бог принял эти жертвы? Вы знаете, что Бог по-прежнему принимает сегодня жертвы. Бог не изменился. Это Его суть – принимать жертвы. Это Его суть – принимать жертвы. Но какие жертвы по Новому Завету мы должны приносить? Вы готовы? Евреям 5 глава, 1 стих. «Ибо всякий первосвященник и с человеком избираемый для человеком поставляется на служение Богу, чтобы приносить дары и жертвы». Вот служение священника. Приносить дары и жертвы. Угу. И теперь в свете новозаветнего священства, на примере не левитского священства, а на примере священника Иисуса Христа, первосвященника, по чину Мелхиседека, какие жертвы приносил Иисус? Евреям 5 глава, 7 стих. Там написано вот что. Он в дни плоти своей, с сильным воплем и со слезами, что сделал? Принес молитвы и моления. Угу. Что приносил, как Иисус Христос? Жертву. Какую жертву? Одну из жертв. Молитвы и моления. Вот это жизнь священника.
Это должно подтолкнуть нас к чего-то. Друзья, по крайней мере, утром и вечером мы должны молиться Богу, быть в отношении с Ним. Если это касается чего? Священнического служения. И это ходатайство, так ведь? Потому что когда мы говорим молитвы и моления, это не список наших нужд, с которым мы приходим к Богу. Это ходатайство за других людей. Я уже говорил, друзья, что власть управлять как цари мы получаем через молитву и ходатайство. Первое, что принес Иисус Христос, когда вы увидите жизнь Иисуса Христа, то на первом месте у Иисуса Христа было не служение Богу, а взаимоотношения с Ним. Есть одно местописание, которое я сейчас постараюсь найти, просто оставьте здесь. Это записано, по-моему, в Луки. Это для меня принцип успеха, власти Иисуса Христа. Почему Он действовал в сверхъестественной силе. Луки 5 глава. Смотрите. Иисус начал свое успешное служение уже. Написано 15-16 стих. «Но тем более распространялась молва о Нем, и великое множество народа стекалось к Нему слушать и врачеваться у Него от болезней своих». То есть это служение, так ведь? Это служение миру. Это чудеса, это знамения, то есть это сверхъестественное Божье присутствие, то есть это Царство Божье. Но знаете, какой приоритет отдавал Иисус? Кому отдавал Иисус приоритет больше? Служению людям или служение Богу, или перед Богом? Потому что Он понимал, что от служения перед Богом зависит Его сила и помазание перед людьми. Слабость церкви сегодня в том, что церковь сегодня не несет служение священнического ходатая перед Богом в своих комнатах уединения. И церковь не ходит в силе. Единицы. Написано, но тем более распространялась молва о Нем, и великое множество народа стекалось к Нему слушать и врачеваться у Него от болезней своих. Но что делал Иисус? Но Он уходил в пустынные места. И что делал? И молился. Первая из жертв, которую приносил Иисус Христос, как священник Нового Завета, это ходатайство, и это молитва, и это взаимоотношение с Богом. Для Него это было приоритетным. Сделайте это приоритетным в своей жизни. Второе. Помимо молитвы и ходатайства, что еще принес Иисус? Евреям 9 глава, 14 стих. В моей Библии написано так. «Но тем более кровь Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу». Что сделал Иисус? Он принес себя Богу. Угу. То есть в этом моменте Иисус был и священником, и жертвой. Друзья, что это значит для нас? Римлянам 12 глава. Помните? Это соответствует. Павел, он умоляет. Как вы объясните слово «умоляет»? Это буквально склать на колени перед человеком, пасть в ноги и просить у него, чтобы он сделал это. Так ведь? Буквально упасть в ноги и просить: сделайте это, пожалуйста. Я прошу вас, ну сделайте это. Это буквально, что значит, Павел говорит: умоляю вас, братья мои. Так ведь? Итак, умоляю вас, братья,
милосердием Божьим представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения вашего. Аллилуйя. Можно второй стих, но второй стих позже. Смотрите, что говорит Писание. Бог буквально ожидает, что мы, как Его священники, представим Ему наши тела. Вы слышите меня? Буквально Бог говорит: я хочу твое тело вместе с твоим духом и твоей душой. Потому что тело – это оболочка, в котором содержится наш дух и наша душа. Он говорит: я хочу, чтобы вы принесли себя мне. Буквально положите ваше тело на мой жертвенник. Так ведь? Буквально он говорит: представьте тела ваши в жертву живую, святую. Принесите свое тело на мой жертвенник. Чем отличаются жертвы Ветхого Завета от Нового? Очень просто. Прежде чем принести жертву, что ее делали? Ее связывали. Потому что никто не хотел умирать. Жертву связывали, а потом убивали. И практически на жертвенник приносилось уже тело, мертвое. Это то, чем отличаются жертвы Ветхого Завета от Нового. Потому что Бог говорит, чтобы мы добровольно принесли себя в жертву. Нас связывать не надо, это наше желание. Насколько у вас желание приносить Богу жертву, свое тело? Я знаю, что ваше тело не хочет, оно устает. У него куча проблем, у него куча дел. Так ведь? Добровольно невозможно принести ее. А Бог говорит: если вы не приносите добровольно свою жертву, вот в четверг, допустим, да, после работы, голодный, потный, уставший, идти в жаркий зал, молиться, я скажу вам, это жертва. Твое тело кричит: нет, я устал. У меня столько работы, у меня консервация, у меня огород, у меня то, другое, третье, четвертое, я не успеваю. Кричат ваши тела. Но если ты священник Бога Всевышнего, и твое тело не принадлежит тебе уже, то ты приносишь добровольно эту жертву. Вы понимаете? Живую жертву. Потому что тело не хочет, но ты делаешь решение. Ну, это как пример. Это то, что сделал Иисус буквально, отдавая себя Богу, когда Он говорит: не моя, но твоя воля пусть будет. Кто из вас знает, что чаще всего в нашей жизни преобладает наша воля? Давайте будем честными. И до тех пор, пока преобладает наша воля, скорее всего, мы Ему не служим, и мы не приносим Ему жертвы на Его условиях. Какие претензии к Богу вообще-то? Вы понимаете меня? Еще очень важный вопрос, друзья. Вот я себе записал так. Очень важно знать и понимать это. Пока мы не войдем в служение священника и не начнем приносить жертвы, мы не войдем в процесс освящения. Вы знаете, что вопрос принести себя в жертву, свое тело, это связан вопрос с освящением. Многие люди так и не проходят процесс освящения до тех пор, пока ты добровольно не отдаешь себя Богу в Его совершенную волю, как священник. Просто представьте, как себя
чувствовали священники Ветхого Завета? Я не знаю, вот то, что были в последнюю неделю, это приблизительно то, что происходит в Израиле, только еще влажность больше. Вот такая вот погода, 38, 39, 40. Но священники еще служат в одежде, с кидаром. И плюс они еще приносят жертвы. То есть не в микровейке это все готовят. Понимаете? Они разделывают животных, это труд. И возле костра все это делают. Как вам такое? На протяжении всей жизни. Ну, по крайней мере, до 50 лет. У них там священство до 50 лет. Понимаете, да? С 25 до 50, 25 лет горячего стажа. Буквально, что называется. Изо дня в день. Ну, может быть, череды меняются. Но это их служение было. Как вы думаете, как много у них было желания? Мы же не рассуждаем над этим, что чувствовали они. А во времена праздников, когда тысячи животных, когда они полностью в крови, в мясе и вообще во всех этих вот требухе, и оно на солнце запекается и воняет. Друзья, тысячи животных приносилось. В жару, костер. Это у нас тут сейчас классно. И мы думаем, что мы живая жертва. Еще раз. Пока мы не войдем в служение священника и не начнем приносить жертвы, мы не войдем в процесс освящения. Это очень важно, друзья. Писание говорит, что святой должен освящаться еще. А как вы освящаетесь, друзья? Помните местописание Матфея, 23 глава, 19 стих? Откройте, пожалуйста. Очень важный момент. Безумные и слепые, что больше, дар или жертвенник, освящающий дар? Итак, клянущийся жертвенником клянется им. 19 стих. Прочитала уже. Еще раз. Безумные и слепые, что больше, дар или жертвенник, освящающий дар? Вы слышите? Что освящает жертву? Жертвенник. Так ведь? До тех пор, пока мы не положим себя на Божий жертвенник, никакого освящения не ожидайте. Это так связано, друзья. Пока мы не посвятимся, я сам знаю, люди, которые посвятили себя Богу, они знают, что прогресс в моей духовной жизни происходит тогда, когда я посвящаю себя Богу. Люди растут духовно, люди прорываются, люди видят сверхъестественные чудеса и знамения, когда они посвятили себя Богу, когда они отдают себя Богу. Вы понимаете? Жертву освящает жертвенник. Пока я не положу свое тело на его жертвенник, освящение не будет происходить в моей жизни. Скажите, это важно или нет? Тогда что святой будет делать, если он не освящается? Он будет грешить. Он останется на том же месте. Не будет никакого прогресса, никакого прорыва, никакого благословения, ничего. И это все жертва живая. И знаете, что плодом, вообще это очень здорово, я буду заканчивать сейчас. Когда вы смотрите Римлянам 12, 2 стих, что после того, как мы представляем себя в жертву, то есть мы приносим в жертву свое тело, знаете, что происходит? Начинает меняться наше мышление. Друзья, вы себе представьте, вот почему я расстроен? Потому что я не знаю, насколько вы меня понимаете, то, о чем я говорю.
Это настолько важно священническое служение. Быть ходатаем, приносить молитвы Богу утром и вечером. Это как служение. Это мое священническое служение. Помимо моих личных взаимоотношений с Богом и пребывания в Писании. Если я священник. Если мы этого не делаем, то мы не считаем это важным в нашей жизни. Вы знаете, что все, что вы считаете важным в вашей жизни, на то вы будете находить время. Я еще раз повторю. Все, что вы в вашей жизни будете считать важным, на то у вас будет находиться время. Все очень просто. Если для вас что-то важное, вы уделите время этому. Если для вас это не важное, пусть подождет. Так ведь? Друзья, но вы же верующие. Священство – это важно. Это ваше призвание. Поэтому ходатайство – раз, утром и вечером. Это важно. Так нема часу. Значит, оно для вас не важно. Так ведь? Второе. Принести себя в жертву. Все, живую жертву, добровольно отдать свое тело. Оно уже не принадлежит, уже не я решаю, что мне есть, что мне пить и во что мне одеться. Когда мы приносим себя в жертву, тогда включается вопрос освящения. И сразу же включается вопрос изменения нашего разума. Священническое служение, жертвоприношение оказывает влияние на наше мышление. Твой разум будет меняться, и ты будешь знать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная для тебя. Господь, открывай нам больше, помоги нам. Помоги нам, Господь, стоять в этом служении, как Иисус Христос. Он по-прежнему ходатайствует за нас, за весь мир. Господь, просто помоги нам войти в это служение и приносить жертвы, которые угодны Тебе. Господь, мы хотим видеть славу. И я знаю, что Твоя слава приходит, когда наши жертвы, они принимаются. Твое присутствие. Ты просто обоняешь благоухание этих жертв, которые приносятся от чистого сердца, с правильным осознанием. Господь, я прошу Тебя, научи нас, поставь нас в это служение священников Нового Завета. Я прошу Тебя, Господь, мы хотим видеть Царство Твое, мы хотим видеть славу Твою, мы хотим видеть чудеса и знамения Твои, мы хотим видеть. И мы благодарим Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь.